Так вот, вернемся к фронту. Значит, э, не все так просто. Не все так просто, как нам говорят, что побегу, там, значит, э, победа, вот-вот-вот, сейчас, ничего подобного. Нужно понимать, что ситуация на фронте продолжает быть тяжелой. Гибнут огромное количество солдат и офицеров. Штурмах, они штурмуют. Мы можем в ладошки хлопать, ура, то взяли село, второе, третье. Не понимая, какой кровью это было все взято. Не понимая. Да, кто-то говорит, что... Слушайте, главная победа, подождите, о жизни людей, солдат, это не важно. Но мы же говорили, что есть артиллерийская подготовка, разведка, система РЭП, батальоны, полки, беспилотников, понимаете, как системы поддержки штурма или прорывов, понимаете. До сих пор нет. И сейчас показали систему, нашу беспилотную систему, значит, на платформе гусеничной которые, значит, установили там есть АГС. Ну, что-то а, вроде и... боевого робота, да? Да, вы, да, Мне эту разработку принесли изобретатели в 2022 году, весной с просьбой. Иван Александрович, помоги продвинуть на масло производство. Это необходимо для фронта. Это та самая сила, которая доставляет, в том числе, и, значит, боеприпасы на передовую. Это та сила, которая может подходить под танк и подрывать танк, то есть, если они установлены на мины. Вот, понимаете? И только сейчас... Три года почти прошло. Только внедрять. только. Они уже должны были внедрить без, без, экипажные танки, самолеты, вертолеты, катера. Уже должны были. У нас богатейшая страна. А где деньги-то? Где? Откуда а, спонсируют вот этих а, уников, да, изобретателей? А в Ивановы. А Иванов, думаете, один? Имя им Легион. 70% приходите за шкварник. Посыпется куча орденов, медалей, недвижимости, машин, а особняков, любовниц, за границей кучи банков, понимаете? Это все так называемая элита, паразиты, паразиты, которые присостались и одели сейчас патриотические одежды и кричат «Вперед, вперед! Так иди, собака, сам вперед и твоих сыновей возьми!» Так что они придумали в 2022 году, понимаешь? Не надо в этом говорить. Главная победа, потом разберемся. Ну подождите, сколько парней руки погибло. но ну, покажите мне хоть одну скотину властную, которая пошла и потащила своего сына или дочь туда, Ни одного не увидите да, где-то потусовались там а, за этим, как он называется, кустар, блин, за 45 километров, за 50, а или от линии боевого соприкосновения. По подписи обратно, да, и ордена медалями получают. Вот и дела, ребята. Так победу мы никогда не добьемся, вообще от слова. Добьемся, что а, берем огромной кровью наших товарищей в бою. То же самое Харьков, это город миллионе. И, и, вы думаете, что они сидели сажа руки? Они э, построили вот построили высокоэшелонированную оборону до Киева, я в этом уверен. А Днепр как штурмовать будет, который мы оставили, сколько э, советских солдат и офицеров полегло штурмуя, или форсируя нет, огромное количество. А мы взяли и просто оставили. Никто не будет внедрять высокотехнологичные системы вооружения в нынешней войне. Им проще забрасывать амбразуры нашими офицерами и солдатами, чем тратить деньги, их деньги, которые они считают, которые воруют и какие-то усилия предполагать. Зачем? Да Есть же люди русские, иммигранты. А вот этих вот они заводят, дают полную преференцию, как замену нам с вами. Вот кого не защищают, вот кого не любят кого. И сейчас э, носятся как э, со, со, со священной коровой. Вот в приказе Владимира Путина написали что, государство, образующие русский народ, наконец-то. Сколько сроков прошло-то Владимира Путина? Да, сейчас написали. И дальше что? И следующее пошло. Национальная программа развития Российской Федерации. Не менее 500 тысяч иностранных студентов должно быть обучено до 2030 года. С целью их самореализации в нашей стране. Так, мы, кстати, с тобой вместе выступали в 2022 году и требовали, чтобы все кредиты и ипотеки были вписаны с участников СВО, с а, семей павших товарищей. Что-то сделано? Нет. Они дали каникулы. Каникулы. А знаешь, что еще можно сказать? Сказали, что ну, они же хорошо зарабатывают. Вот, парни приходят потом с войны, и их отдают банкирам. Да, они говорят, что ветераны СВО – это будущие элиты. Но, как мы говорили, они возьмут буквально несколько орденоносцев, поставят их на места, где они будут абсолютно управляемы, и будут делать то, что им прикажут. Не меняя систему, совершенно ничего не решая в стране. А вот эти вот новоявленные орденоносцы, которые были в тылу, либо помогали думать получившие отвагу, мужество, они останутся у власти. Вот скажут, вот вам ветераны СВО, пожалуйста. А что остальные? У нас огромное количество элиты военной не получили ветеранов боевых действий. Рас. Выплаты 2. А брошенные с ранениями 3. А матеря, жены, дети не получили выплаты по поводу а, павших, опять же, сыновей, да, мужей и, и отцов. Понимаете? Павел Гусевич, что говорили с э, Юрием Федоренко, с Ахиллеса, ударный батальон, бут, ударный ВПЛА 92-й бригады, и он говорит, что десь Пару місяців росіяни будуть намагатися точно використовувати свою перевагу зараз, поки не надійде західну допомогу. Це до речі, збігається з оцінками розвідки західної американської, які опублікував своїми джерелами New York Times позавчора. Про те, що до липня росіяни будуть намагатися використати всі свої можливості, всі свої резерви, всі свої ресурси для того, щоб захопити як мога більше українських територій і просунутися якнайбільше по фронту. Що ви можете про це сказати? Яка, яка наша зараз стратегія? Ну, стратегія доволі очевидь: це утримати наступальні дії. Ми знали про те, що вони зосередили велику кількість живої сили та техніки, вони там долучали готували резерви, зараз вони мобілізуються, тому треба втримати цей наступ. Давайте, давайте, щоб ми всі розуміли, що за всі роки, які ну ми ведемо літопис наших війн, за останні там двічі, навіть три тисячі років, таких випадків, щоб армія, яка наступає, щоб вона ніде не просунулась. Тим більше, якщо армія була підготовлена із переважає по кількості, то такого ще не було. Росіяни теж де не де будуть просуватися, але це треба сприймати як тактичні успіхи, як тимчасові успіхи, які ми потім ну, відіграємо знову в зворотньому напрямку. Тому нічого тут ну, такого щоб було незрозуміло, немає. У нас є два домашніх завдання. Ну, третє домашнє завдання виконали наші партнери трошечки запізненням. Це постачання нам зброї, підписання певних законів по ті 61, майже там 600 мільярдів 800 мільйонів. Ця зброя не може бути поставлена одне одразу, вона має підходити невеликими партіями. Бо логістичні можливості, пропускна спроможність теж обмежена. Думати про те, що хто став невмісно щось гальмує, не треба. Ну не, не можна одразу провести велику кількість зброї. Це ж треба розуміти. Оце домашнє завдання, яке виконували наші партнери, і вони його виконали. Наше домашнє завдання це побудувати фортіфікційні споруди з замінуванням навколо них наскільки ми з цим впораємось, покаже найближче майбутнє. Не ну, друге, наше домашнє завдання це мобілізація, ми маємо долучити. Людей, бо коли прижав Генсек НАТО, гінсікната інші, наші партнери кажуть, що крім зброї, вочевидь, необхідні люди, які будуть цю зброю використовувати. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.